that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh. Смотровая площадь. Какая-то она новая, потому что круг. Что ты захотел поесть? Что ты бесишь? Нормально так здесь. Она крепкая. Что ты не съел-то? ВДОшка. Все мои сюжеты по твоим картинкам. Девочка разноцветная витаминка. Сегодня я буду любить тебя сильно, пока в моей голове действие витамина. Прикормочная площадка, собственность ФГУП Кремс. Охотится законом. Охраняется, ёп. Дебил, блядь. Нихуя здесь задрочено все, прикинь. Чермет. А это что, какая-то ловко? Чего-то ловко, прикинь. Чего-то ловко. Кабана, скорее всего. Нихуя никого не ловко, здесь, блядь, все закрыто. Вот эта хуйня. А, здесь просто заезд. Прикинь. Хуяк такой поймался. Прикинь, так раз закрыл ты. Я здесь ебать хуярю. Неделю нахуй. Так что мы не сюда, Димок, повернули. Блин, давно много, да, стоит, красиво вся. Но все равно она такая здесь, как будто здесь жили. Ой, хорошо, так он пойдет, он все равно. И залезть нельзя даже. Не надо, то лопнуть совсем. Глянь, она. Смотри на меня, так сникерсы кто-то ел, прикинь. Две яички домой заберу. Кого? А две мне? Ну. Там 4. А, ну забирай все тогда. Давай, Юрий. Я тогда мешок. Я не буду ничего. Это, блядь, лесничий здесь старался. Ну, сюда, мне кажется, не поедет никто. Вон туда, вон залезть надо еще. Смотри, здесь как клево, прям сенца кто-то положил. Ням-ням-ням будет. Кто-то будет есть. А здесь что такое было? Как будто здесь толпа так жила, прям такая. Вернула, ну видишь, она отходы высыпали кабанам, чтобы кататься. Соль! Отстреливали? Стреляли, скорее всего, кому не лень ходить, охотиться. Раз, бах, бух. Залез типа сюда, да? Да. Залезешь? Я полез. Ты, мне кажется, нет, ну я ебал, это такие отстрелы вот такие. Поехали. Надо долезть вот до того крючка, на него прям берешься. Смотри, у тебя уже раньше начинает, прикинь. Ну, короче, я уже отломал дерево. Ну, а можно обратно даже залезть, смотри. Но это уже не то. Ты сломал. У нее 50 котов, у нее 50 котов, 50 голодных ртов, очень наглых мудаков, а еще большой живот, не боится холодов. Украдем что-нибудь? Че, бревно? Да. Они сильно длинные. Как ты его потащишь? Ни хрена себе. Да я бы в кузов погрузил. Ни хрена, какие классные, смотри. Ну что с ними делать? Смотри, как клево вообще.
Не, никакого хорошего нет, симпатичного. Что ты хотел? Смотри, пень какой. А? Пень. Пенек? Из него стул сделать, да? Ну хрена, вон второй там какой-то. Возле дома стул поставить. Клево. У вас тут-то. Возле дома поставить, сидеть. Вообще прикольно. Лаком покрыть его. Обжечь. Смотри, он какой красивый. Вообще он Не, красивый. ну вот этой стороной, наверное, нафиг, да? Хотя и вот этой стороной можно Ни что-то. хрена себе, вообще клево. Такой почистил его, да, такой сделал. Весело, да. Лаком покрыл. На багажник он тебе не поместится. Прикинь, его же можно просто вот так вот, да, Веревки поставить. нет у тебя? Нет. Если хочешь, можно, ну, если тебе, можешь ко мне к дому подвезти. Не, не мог, там дальше нет дороги. Инопланетяне как летели. В натуре остановился. Да, сфоткай попробуем.